Привет! Не забудь, пожалуйста, поставить лайк и подписаться на этот канал. Заранее тебе большое спасибо и приятного прослушивания очередной главы книги «Незнайка на Луне» автора Николая Николаевича Носова. Доброго всем времени суток, друзья. Лёлечка почти уже засыпает. А мы с вами продолжаем также читать «Незнайка на Луне» Николай Носов. Глава сегодня у нас 8, первый день на Луне. Взявшись за руки, друзья вышли из шлюзокамеры и, спустившись по лестничке, очутились на поверхности Луны. Картина, открывшаяся перед их глазами, привела их в трепет и восхищение. Внизу у самых ног путешественников расстилалась равнина, напоминавшая неподвижно застывшую поверхность моря с неглубокими впадинами и от лога поднимающимися буграми. Как и обычная морская вода, эта волнистая, как бы внезапно окаменевшая поверхность Луны была зеленовато-голубого, или, как его принято называть, аквамаринового цвета. Вдали, позади этой зыбкой на вид поверхности, возвышались холмы. Они были желтые, словно песчаные. За холмами громоздились ярко-красные горы. Они, словно языки застывшего пламени, взмывали кверху. По правую руку, невдалеке от наших путешественников, были такие же огненно-красные горы. Они как бы вздымались со дна окаменевшего моря и тянулись своими заостренными верхушками к небу. Обернувшись назад, Незнайка и Пончик увидели вдали горы, имевшие более смутные очертания. Казалось, они были словно из ваты и по своему виду напоминали лежащие на земле облака. На их вершинах и склонах, будто фантастические стеклянные замки, торчали гигантские кристаллы, напоминавшие по форме кристаллы горного хрусталя. Солнечный свет преломлялся в гранях этих кристаллов, благодаря чему они сверкали всеми цветами радуги. Над всем этим причудливым миром, как бездонная пропасть, зияло черное небо с мириадами крупных и мелких звезд. Млечный путь, словно светящаяся дорога, протянулся через всю эту бездну и поделил ее на две части. В левой части среди звезд, скопившихся над горизонтом, сверкало жгучее солнце. В правой половине светилась мягким зеленоватым светом планета Земля. Она была освещена солнечными лучами сбоку и поэтому имела вид полумесяца. На фоне черного, зияющего пустотой неба, вся поверхность Луны казалась особенно яркой и красочной. Этому способствовало также отсутствие вокруг Луны атмосферы, то есть, попросту говоря, воздуха. Как известно, воздух не только поглощает солнечные лучи, делая их менее яркими, но и рассеивает их, смягчая тени, отбрасываемые предметами. На Луне тени предметов всегда глубокие, темные, отчего сами предметы выделяются более четко и выглядят ярче, красочнее. Неподалеку от скопления облачных гор возвышалась одинокая гора в виде темного конуса или пирамиды. От ее подножия к пригорку, на которой опустилась ракета, словно тоненький луч, протянулась дорожка. Она была светлая, будто кто-то нарочно посыпал в этом месте каменную почву Луны песком или мелом. «Это, надо полагать, неспроста», — сказал Незнайка Пончику. «Должно быть, эту пирамиду соорудили лунатики. Они же и дорожку к ней протоптали. Думаю, что первым долгом мы должны обследовать пирамиду. Ты как считаешь?» Не дожидаясь ответа, Незнайка зашагал бодрым шагом по направлению к лунной дорожке. Увидев, что он уже опоздал высказать свое мнение, Пончик развел руками и покорно пошел за Незнайкой. Некоторые воображают, что как только им удастся попасть на Луну, они сейчас же примутся прыгать по ее поверхности, словно кузнечики, и объясняют это тем, что на Луне сила тяжести чуть ли не в 6 раз меньше, чем на Земле. Этого, однако, не случилось с Незнайкой и Пончиком, хотя Луна и притягивала их с меньшей силой, чем когда-то притягивала Земля. Они не почувствовали все же, что в их весе произошла какая-то перемена. Это объяснялось тем, что они долгое время провели в состоянии невесомости и успели отвыкнуть от тяжести. Тот вес, который они приобрели на Луне, показался им самым нормальным, самым обыкновенным весом, который они имели и на Земле. Во всяком случае, они не прыгали по Луне, словно какие-нибудь там кузнечики или блохи, а ходили нормально. Правда, у Пончика по временам появлялось ощущение, будто все вокруг перевернуто вверх ногами. И Луна, и горы, и он сам, и Незнайка, который шагал впереди. Все это казалось ему вверх тормашками. Ему померещилось, будто лунная поверхность вверху, а небо со всеми звездами и солнцем внизу, и сам он висит вниз головой, прицепившись к лунной поверхности, подошвами космических сапог, которые были у него на ногах.
такие моменты он опасался, что вот-вот выскользнет из своих сапог и полетит в мировое пространство вниз головой, а сапоги останутся на Луне. Это заставляло его поминутно хвататься руками за голенище сапог и потуже натягивать их на ноги. Такие ненормальные ощущения объяснялись тем, что благодаря уменьшению силы тяжести на Луне, меньшее количество крови в организме притягивалось к нижней части тела, то есть к ногам. Оставшееся в верхней части тела излишнее количество крови оказывало на кровеносные сосуды мозга усиленное давление, то есть такое давление, которое бывает у нас, когда нам случается повиснуть вниз головой. Именно поэтому у Пончика и появилось ощущение зависания вниз головой. Поскольку он сам себе казался перевернутым вверх ногами, постольку и все окружающее представлялось в перевернутом виде, и тут уж ничего поделать было нельзя. Сначала такое противоестественное состояние очень пугало Пончика, но потом он на все это махнул рукой и решил, что ему в сущности все равно, как ходить, вверх головой или вниз. Справедливость требует отметить, что у Незнайки вовсе не было таких болезненных ощущений, может быть потому, что он был очень крепенький и не такой толстый, как Пончик. Дорога к пирамиде оказалась не такой близкой, как это казалось вначале. Нужно сказать, что расстояния на Луне очень обманчивы. Благодаря отсутствию воздуха удаленные предметы видятся на Луне более четко и поэтому всегда кажутся ближе. Незнайка и Пончик шагали уже чуть ли не целый час, а до пирамиды еще было далеко. Жаркое солнце все сильнее нагревало скафандры, но Незнайка и Пончик не сообразили, что можно воспользоваться космическими зонтиками, и изнывали от духоты. «Не спеши так, Незнайка», — взмолился Пончик. «Надо хоть капельку передохнуть. А ты, как видно, хочешь изжариться здесь?» «На солнышке», — ответил Незнайка. «Нам надо поскорее добраться до пирамиды и спрятаться в тень. К тому же тут еще всякие там космические лучи». «Какие еще всякие там лучи?» — проворчал Пончик. «Ну, это тебе не понять сразу», — ответил Незнайка. «Я это тебе потом растолкую». На самом деле Незнайка ничего Пончику растолковать не мог, так как сам не знал, какие это космические лучи и чем они отличаются от обыкновенных лучей. Он только слыхал от Фуксии и Селедочки, что такие лучи бывают и их следует опасаться, находясь на поверхности Луны. Наконец Незнайка и Пончик прибыл к цели своего путешествия. То, что они приняли издали за пирамиду, оказалось обыкновенной горой, или вернее сказать потухшим вулканом, склоны которого были покрыты трещинами и застывшей лавой. Дорожка, по которой шагали Незнайка и Пончик, привела их к пещере, образовавшейся в склоне горы. Стараясь как можно скорее укрыться от палящих лучей солнца, наши путники вошли в пещеру. Здесь было гораздо прохладнее и уютнее, чем под открытым небом. Пончику перестало казаться, что он вот-вот выскочит из своих сапог и унесется в мировое пространство. Теперь он видел над головой не звездное небо, а каменистые своды пещеры, и чувствовал, что если и полетит, то не сможет улететь далеко. Стащив с ног космические сапоги и усевшись поудобнее на гладком камне, который лежал у стены пещеры, Пончик принялся отдыхать. Незнайка последовал его примеру и тоже присел рядышком. Однако натура у него была слишком деятельная, чтобы он долго мог находиться в неподвижном состоянии. Как только его глаза немного привыкли к темноте пещеры, он вскочил и принялся заглядывать во все уголки. Обнаружив, что пещера вовсе не кончалась поблизости, а вела вглубь горы, Незнайка сказал, что они должны заняться ее исследованием. Пончик нехотя натянул на ноги сапоги, встал кряхтя и пошел за Незнайкой. Не успели они сделать и 10 шагов, как очутились в абсолютной темноте. Пончик сказал, что в такой тьме немыслимо проводить какие бы то ни было исследования, и уже хотел повернуть назад, но как раз в это время Незнайка включил свой электрический фонарь, и мрак моментально рассеялся. Пончик только крякнул с досады. Пришлось ему продолжать путь, а для него это было вдвойне нежелательно, так как помимо ощущения усталости, он вдобавок начал испытывать на себе и действие низкой температуры. Приятная прохлада, которая вначале так благотворно подействовала на него, сменилась вдруг жутким холодом. У Пончика начали мерзнуть и руки, и ноги. Он подпрыгивал на ходу, дрыгал ногами, хлопал рукой об руку, чтобы согреться, но все это очень мало помогало ему. Незнайка в это время даже как будто и не замечал холода. Он бодро шагал вперед, стараясь не пропустить ничего, что попадалось на глаза. Сначала дорога шла широким, как бы просверленным в твердой скале тоннелем. Дно тоннеля понижалось с каждым шагом, и поэтому идти было легко. Казалось, будто кто-то все время подталкивает спину. Неожиданно стены тоннеля раздвинулись, и путешественники очутились в огромном подземном, или как его правильнее было бы назвать, подлунном гроте. Зрелище, открывшееся перед ними, было похоже на какое-то сказочное царство холода.
Из-под уходящего ввысь потолка свешивались тысячи прозрачных ледяных сосулек. Одни из них были крошечные и висели под самым потолком, искрящиеся бахромой, другие были крупнее и спускались сверху сверкающими гирляндами. Отдельные сосульки были так велики, что достигали своими остриями чуть ли не самого дна грота, а некоторые даже упирались концами в дно, образуя собой как бы колонны, которые поддерживали своды. Высокие каменистые стены этого ледяного дворца Мороз разрисовал фантастическими узорами. Здесь среди причудливого переплетения белых, как бы покрытых инеем елей и пальм распускались невиданные цветы и мерцали радужным светом огромные, словно сотканные из тончайших ледяных лучков звезды. Полюбовавшись этой картиной, Незнайка двинулся дальше. Пончик зашагал следом, может быть, от присутствия вокруг огромных масс льда, а может быть и от того, что температура на самом деле понизилась, Пончик стал мерзнуть еще сильнее и с таким усердием заплясал на ходу, что один космический сапог соскочил у него с ноги и полетел куда-то в сторону. Пончик бросился искать его между ледяными колоннами и скоро очутился в кромешной тьме. Испугавшись, он принялся звать Незнайку, но Незнайка уже не мог прийти к нему на помощь. Как раз в это время Незнайка вышел из грота и попал в новый тоннель, дно которого было покрыто льдом. Как только Незнайка ступил на лед, он поскользнулся и покатился вниз. На гладкой поверхности льда не было ни малейшего выступа, за который можно было бы уцепиться, чтобы задержать падение. Незнайка слышал по радиотелефону крик Пончика, но даже не обратил на него внимания, так как все равно ничего не мог предпринять. Тоннель, между тем, все круче уходил вглубь Луны. Скоро Незнайка уже не скользил по льду, а просто-напросто падал в какую-то пропасть. Вокруг уже не было так темно. Казалось, что свет проникал откуда-то снизу. Вместе с тем стало значительно теплее, а через несколько минут уже было и вовсе жарко. Яркий свет резал глаза. Незнайка решил, что ему суждено погибнуть в огне, и уже мысленно прощался с жизнью. Но неожиданно стены пропасти разошлись в сторону и пропали. Еще минута, и Незнайка увидел, что над ним простиралось во все стороны светлое, словно покрытое волнистыми облаками небо, а внизу Незнайка старался разглядеть, что было внизу, но внизу все было словно в тумане. Прошло немного времени, и сквозь рассеявшийся туман Незнайка разглядела внизу землю с полями, лесами и даже рекой. «Так вот что здесь такое», — сказал сам себе Незнайка. «Значит, правильно говорил Знайка, что Луна — это такой шар, внутри которого есть другой шар, и на этом внутреннем шаре живут лунные коротышки или лунатики. Что ж, подождем капельку, может быть, скоро и с лунными коротышками встретимся». Неизвестная земля между тем приближалась. Внизу уже явственно можно было разглядеть город с его улицами и площадями. Это был один из самых больших лунных городов – Давилон. Скоро Незнайка различал уже дома и даже отдельных пешеходов на улицах. Ветер нес его, однако, не к центру города, а к одной из окраин, туда, где были видны сады и огороды, где крыши домов утопали в зелени. Что ж, это даже хорошо, подумал Незнайка. По крайней мере, будет помягче падать, а то как шлепнешься посреди мостовой, так не соберешь и костей. Но Незнайка опасался напрасно, так как небольшой крылатый парашют, который был у него за спиной, замедлил падение. Правда, от неожиданного толчка ноги у Незнайки подкосились, и он сел прямо на землю. Парашют автоматически сложился у него за спиной, приняв вид капюшона. Незнайка огляделся по сторонам и увидел, что окружен кустиками с какими-то крошечными зелеными листиками. Заметив, что листочки на кустах колебались, Незнайка сделал вывод, что вокруг имеется атмосфера, то есть воздух. Ведь обычно листья на деревьях колеблются не сами по себе. В действительности листья колеблет ветер, а ветер, как теперь всем известно, это не что иное, как движение воздуха. Придя к такому умозаключению, Незнайка снял с себя космический скафандр и почувствовал, что не только не задыхается, но даже вполне свободно может дышать. Ему даже показалось, что воздух вокруг гораздо лучше того, которым он дышал на Земле. Но это ему, конечно, только так показалось, потому что он долго пробыл в скафандре и немного отвык от свежего воздуха. Вздохнув полной грудью, Незнайка почувствовал, что сердце гораздо спокойнее стало биться у него в груди. На душе сделалось весело и легко. Он даже хотел засмеяться, но вовремя спохватился и решил повременить с выражением радости. Прежде всего ему, конечно, следовало оглядеться и выяснить, куда он попал. Аккуратно сложив скафандр, Незнайка спрятал его под одним из кустов и принялся знакомиться с местностью. Присмотревшись внимательней к окружавшим его кустам, он убедился, что в действительности это были не кусты, а небольшие карликовые деревья. Каждое дерево лишь в 1,5-2 раза повыше Незнайкиного роста.
Ветви этих деревьев были осыпаны крошечными величиной с горошину зелеными яблочками. Сорвав одно яблочко, Незнайка попробовала его и тут же выплюнул. До того оно оказалось кислое. Неподалеку росли такие же карликовые лунные груши. Незнайка решила попробовать лунную грушу, но она была безвкусная, к тому же очень терпкая, должно быть еще не зрелая. Отшвырнув в сторону лунную грушу, Незнайка принялся искать, чем бы еще поживиться. От этих лунных яблок и груш у него только аппетит разыгрался. К тому же с тех пор, как он ел в последний раз, прошло уже много времени. Сделав несколько шагов в сторону, он очутился перед высоким дощатым забором, вдоль которого росли колючие кустики, усеянные уже совсем крошечными красными ягодками. Попробовав одну ягодку, Незнайка убедился, что перед ним была лунная карликовая малина. На вкус она ничем не отличалась от нашей обычной земной малины, только была очень мелкая. Незнайка принялся набивать рот лунной малиной, но сколько ее не ел, никак не мог насытиться. Впрочем, на этот раз ему так и не удалось утолить голод. Если бы он вел себя осторожнее, то мог бы заметить, что за ним уже давно следят из-за кустов чьи-то внимательные глаза. Эти внимательные глаза принадлежали лунному коротышке, которого звали Фиксом. Он был одет в рыжий, протертый на локтях пиджак и в какую-то нелепую засаленную рыжую кепку на голове. На ногах у него были штаны, какие обычно носят, заткнув сапоги, но сапог не было, а были сандалии, которые он надел на босу ногу. В руках у Фикса была метла, которую он держал наперевес, как ружье, будто собирался идти с этим ружьем в атаку. Ничего не подозревая, Незнайка продолжал уплетать малину, как вдруг снизу раздался щелчок, и он почувствовал, как его что-то крепко схватило за ногу. Незнайка вскрикнул от боли и, нагнувшись, увидел, что нога его попала в капкан. В этот же момент, следивший за каждым его шагом Фикс, выскочил из своей засады и подбежал к Незнайке. Изо всех сил стукнул его метлой по голове. «Ах ты гадина! Так ты, значит, малину жрать!» — закричал Фикс, размахивая метлой. «Послушайте», — возмутился Незнайка, — «что это такое? Зачем метлой? И еще капкан тут». Но Фикс не слушал его. «Я тебе покажу, как малину жрать», — твердил он, выкручивая Незнайке за спину руки и связывая их веревкой. Незнайка только пожал плечами. «Не понимаю, что происходит», — пробормотал он. «Вот отведу тебя сейчас к господину Клопсу, тогда все поймешь», — пригрозил Фикс. «К какому такому господину Клопсу?» — спросил Незнайка. «Там увидишь, какой такой господин Клопс. А сейчас марш», — сказал Фикс, и потянул за веревку с такой силой, что Незнайка чуть не полетел с ног. «Как же я могу идти, неразумное вы существо? Разве вы не видите, что моя нога в капкане?» — ответил Незнайка. «Подумаешь, нежность, нога в капкане», — проворчал Фикс. Он, однако, нагнулся и освободил из капкана Незнайкину ногу. «Ну, марш, марш, без разговоров», — скомандовал он, и, не выпуская из рук конца веревки, которой были связаны Незнайкины руки, толкнул его метлой в спину. «Да не вздумай бежать, все равно от меня не уйдешь». Незнайка в ответ только пожал плечами. Бежать он не мог хотя бы потому, что ушибленная пружиной капкана нога сильно болела. Прихрамывая, он брел по саду, а за ним сердито сопя шел Фикс с метлой на плече. Выйдя из сада, они зашагали вдоль длинных грядок с лунными огурцами и помидорами. Хотя Незнайке было не до того, он все же поглядывал по сторонам и заметил, что лунные помидоры и огурцы были в 10 раз мельче тех, к которым он привык на земле. Вдали трое коротышек производили поливку грядок. Двое вручную качали воду насосом, а третий направлял из бронзбойта в струю. Струя поднималась высоко и, рассыпаясь на капли, падала сверху дождем. Скоро грядки с огурцами и помидорами кончились, и пошли грядки с лунной клубникой. Несколько коротышек ползали среди грядок и собирали созревшую клубнику, складывая ее в круглые плетеные корзины. Один из работавших коротышек увидел Фикса с Незнайкой и закричал: «Эй, Фикс, опять грабителя изловил?» «Опять, а то как же?» — самодовольно ухмыляясь, ответил Фикс. «К господину Клопсу идешь?» «Господину Клопсу, а то к кому же? Опять собаками травить будете?» — спросил другой коротышка, отрываясь от работы. «Ну это уже господин Клопс сам. Господин Клопс сами знает, чем травить. Чем прикажут, тем и будем травить». «Зверье!» — проворчал кто-то из работавших коротышек. «Что?» «Зверье, говорю, вы с вашим господином Клопсом». «Я вот те дам зверье», — окрысился Фикс. «Вот пойду доложу господину Клопсу, что вы тут язык распускаете, вместо того, чтобы работать. Живо на улице очутитесь». Коротышки молча принялись за работу. Фикс ткнул Незнайку в спину метлой, и они отправились дальше. Поднявшись на холм, Незнайка увидел красивый двухэтажный дом с большой открытой верандой. Вокруг дома были разбиты клумбы с цветами. Здесь были и лунные маргаритки, и анютины глазки, и настурции, и лунная резида, и астры.
Под окнами дома росли кусты лунной сирени. Все эти цветы были такие же, как и у нас на земле, только во много раз мельче. Впрочем, Незнайка уже начал привыкать к тому, что на Луне растения маленькие, и это уже не удивляло его. На веранде сидел господин Клопс. Это был толстенький, краснощекий коротышка с большой розовой лысиной на голове. Глазки у него были узенькие, как щелочки, а бровей почти совсем не было, отчего лицо его казалось очень веселым и добрым. Одет он был в просторную шелковую пижаму темно-коричневого цвета, с белыми полосочками и шлепанцы на ногах. Он сидел за столом и делал сразу 4 дела. Ел белый хлеб с маслом, пил чай с вареньем, читал газету, не перестанно отмахивался и отплевывался от мух, которые роем носились над ним, поминутно садясь ему на лысину и попадая в чай. Все эти 4 дела господин Клопс делал с таким усердием, что пот буквально струился с него, скатываясь ручейками с лысины прямо по щекам и затылку за шиворот. Это, видимо, не доставляло особенного удовольствия господину Клопсу, так как он то и дело хватал висевшее на спинке кресла полотенце и одним махом вытирал размокревшую лысину, стараясь захватить при этом и шею, после чего вешал полотенце обратно, предварительно покрутив им над головой, чтобы разогнать мух. Увидев приближавшихся к дому Фикса с Незнайкой, господин Клопс отставил в сторону чашку с недопитым чаем и с любопытством стал ждать, что будет дальше. «Вот, господин Клопс, грабителя изловил», — сказал Фикс, останавливаясь с Незнайкой на почтительном расстоянии. Господин Клопс встал из-за стола, подошел к ступенькам, которые вели вниз с веранды, и, сложив на животе свои пухлые ручки, стал оглядывать Незнайку с головы до ног. «Наверное, в капкан попался?» — спросил наконец он. «Так точно, господин Клопс. Жрал малину и попался в капкан». «Так-так», — промычал Клопс. «Ну, я тебе покажу, ты у меня попляшешь». «Так зачем ты малину жрал, говоришь?» «И не жрал вовсе, а ел», — поправил его Незнайка. «Ох, ты какой обидчивый», — усмехнулся господин Клопс. «Уж и слова сказать нельзя». «Ну хорошо, так зачем ты ел ее?» «Ну зачем? Захотел кушать». «Ах, бедненький!» С притворным сочувствием воскликнул Клопс. «Захотел кушать. Ну я тебе покажу, ты у меня попляшешь. А она твоя малина? Отвечай». «Почему не моя?» — ответил Незнайка. «Я ведь ни у кого не отнял, сам сорвал на кусте». От злости Клопс чуть не подскочил на своих коротеньких ножках. «Ну я тебе покажу, ты у меня попляшешь», — закричал он. «Ты разве не видел, что здесь частная собственность?» «Какая такая частная собственность? Ты что, не признаешь, может быть, частной собственности?» — спросил подозрительно Клопс. «Почему не признаю?» — смутился Незнайка. «Я признаю, только я не знаю, какая это собственность. У нас нет никакой частной собственности. Мы все сеем вместе и деревья сажаем вместе, а потом каждый берет, что кому надо. У нас всего много». «Где это у вас? У кого это у вас? Чего у вас много? Да за такие речи тебя надо прямо в полицию. Там тебе покажут. Там ты попляшешь», — разорялся Клопс, размахивая руками и не давая Незнайке сказать ни слова. Наконец он хлопнул в ладоши и закричал: «Фекс!» На крики из дверей выскочил коротышка в таком же одеянии, как и Фикс, только без кепки. Увидев его, Клопс щелкнул пальцами и показал рукой на пол возле себя. Фекс моментально понял, что требовалось, и, схватив стоявшее у стола кресло, поставил его позади Клопса. Клопс не спеша опустился в кресло. «Ну-ка, приведи сюда этого», — сказал он. Милордика, приведи сюда, вот». Фекс со всех ног бросился исполнять приказания. «Счастье твое, я добренький, что я добренький, коротышка», — сказал Клопс Незнайке. «Я тебя в полицию не отправлю. С полицией, братец, лучше не связывайся. От полиции никакой выгоды. Ни мне, ни тебе, леший ее дери». В это время явился Фекс с большой кудлатой собакой на цепи. «Так и быть, я тебя отпущу», — продолжал Клопс, обращаясь к Незнайке. «Только ты беги, голубчик, быстренько, а то как бы собачка тебя немножко не покусала. «Освободи-ка его», — приказал он Фиксу. Фикс развязал Незнайке руки. «Ну, теперь беги. Чего же ты медлишь?» — сказал Клопс. «Или, может быть, хочешь, чтобы на тебя собаку спустили? Ну-ка, Фекс, спусти на него собаку». Увидев, что дело начинает принимать совсем нежелательный оборот, Незнайка со всех ног побежал прочь. В это же время Фекс отвязал цепь, и кудлатый пес ринулся за Незнайкой. «Возьми его, милордик, возьми!» — радостно завизжал Клопс и захлопал в ладоши. Заметив, что пес настигает его, Незнайка круто повернул в сторону. Пес по инерции проскочил дальше. Этот прием Незнайка повторял каждый раз, когда милордик подбегал близко, и псу ни разу не удалось укусить его. Они бегали вокруг дома по клумбам с цветами. Вырванные с корнем маргаритки, ромашки, анютины глазки, тюльпаны так и летели из-под их ног.
в разные стороны. «Милордик, возьми его!» — надрывался Клопс. «Что же ты медлишь? Не можешь с одним воришкой справиться? Кату его! Ах ты лошадь, вот я тебе покажу! Ты у меня попляшешь! Эй, Фекс!» «Что прикажете, господин барин?» Фекс почтительно наклонился к Клопсу. «Моментально приведи сюда этого... приведи сюда Цезарина!» «Слушаюсь!» — пробормотал Фекс и метнулся в сторону. Через минуту он привел бесхвостого, поджаристого пса с длинными худыми лапами и короткой коричневой шерстью. «Спускайте его!» — закричал Клопс. «Ну-ка, возьми его, Цезарина!» Увидев, что к милордику прибыло подкрепление, Незнайка бросился с холма вниз и запрыгал по грядкам с клубникой. Оба пса носились за ним, не разбирая дороги, и безжалостно топтали клубнику. «Что они делают? Что они делают?» — завопил Клопс, сбегая вниз и хватаясь за лысину. «Они уничтожают мою клубнику! Цезарина, милордик, хватайте его, чтобы ему пусто было! Окружайте его! Забегайте с разных сторон! Ах, олухи, дурачье! Идиоты безмозглые! Два идиота безмозглых не могут с одним безмозглым дураком справиться! Ах, вы что рты разинули!» — закричал Клопс на работавших коротышек. «Ловите его, стоят и смеются безмозглые! Вот я вас!» Коротышки бросили работу и принялись бегать за собаками по грядкам. Клопс тут же увидел, что из этого ничего хорошего для клубники не получается. «Назад!» — закричал он. «Вот я вам покажу, как топтать клубнику! Вы у меня попляшете!» Коротышки прекратили погоню. Клопс самолично бросился догонять Незнайку и попал ногою в капкан. «Это что же творится такое?» — завизжал он, корчась от боли. «Эй, Фикс, вы что же, рази не смотрите? Я вам покажу, негодяи! Вы у меня попляшете! Понаставили всюду капканов! Освободи меня, злодей! Освободите меня, злодеи, а то я не знаю, что будет!» Фикс и Фекс побежали к нему и принялись освобождать его ногу из капкана. В это время Незнайка, милордик и Цезарина перенесли поле своей деятельности из клубники на грядки с огурцами и помидорами. В одну минуту там все было перепутано, и уже трудно было разобрать, где росли огурцы и где помидоры. «Ай-яй-яй, да что же они там делают?» — закричал Клопс, наливаясь от злости кровью. «Эй, Фекс, что вы рты пораскрывали, олухи? Скорее тащите сюда ружье, я убью его как собаку, он у меня попляшет!» Фикс и Фекс моментально исчезли и через минуту возвратились с ружьем. «Стреляйте в него!» — кричал, брызгая слюной Клопс. «Все равно мне за это ничего не будет!» Фикс, в руках у которого было ружье, прицелился и выпалил. Пуля просвистела в 2 шагах от Незнайки. «Ну кто так стреляет? Кто так стреляет?» — закричал с раздражением Клопс. «Дайте-ка сюда мне ружье, я вам покажу, как надо стрелять!» Он выхватил у Фикса ружье и выстрелил, но попал не в Незнайку, а в Цезарина. Бедный пес дико взвизгнул. Подскочив кверху и сделав в воздухе сальто, он упал на спину и остался лежать кверху лапами. «Ну вот видите, дурачье!» — закричал Клопс, хватаясь за голову. «Из-за вас собаку прикончил!» Увидев, что дело дошло до стрельбы, Незнайка подбежал к забору и, напрягши все силы, с разбегу перескочил через него. «Ах ты так!» — закричал, задыхаясь от гнева Клопс. «Ну это тебе даром не пройдет! Я тебе еще покажу, ты у меня попляшешь!» Он с силой потряс кулаком над своей покрасневшей от злости лысиной, потом плюнул с досадой и пошел домой подсчитывать нанесенные Незнайкой убытки. Ну вот и все. Глава 8 у нас закончена. Юлечка уже спит. Мы и вам желаем спокойной ночи. Всем добрых снов. Спасибо тебе за просмотр до самого конца. Мне очень приятно. Не забудь поставить лайк и подписаться на этот канал, чтобы не пропустить следующие выпуски книги «Незнайка на Луне» автора Николая Николаевича Носова.